Нет ничего, нет света. И это выяснилось буквально за 2 дня, и это была катастрофа, потому что вдруг у нас нет света. Я перечитала эту пьесу несколько раз с другой стороны, со стороны Дон Жуана. Мгм. То есть люди такого типа, как они себя ощущают вообще, почему они так себя ведут. 3 девушки, и я говорю, мы прям как 3 сестры, которые приехали, не понимаем, что здесь делать, хочется куда-то туда, где лучше, выше и сильнее. Такие платья очень легкие, приятный материал, все здорово, замечательно. Вот мы сделали эти 3 платья, остальное я подбирала на Marché aux Puces. Я не была готова к тому, что в сутках 24 часа. Мне нужно больше и немножко нужно спать. Пока этого чуда возврата в том количестве не случилось, но случился очень хороший момент ноль, когда мы вышли в ноль. Да. Друзья, доброе утро, добрый день. Мы начинаем сегодня с Полиной Ребель. Поговорим о том, как Полина ставит представление, что стоит за кулисами, насколько сложно это со стороны организатора. Давно хотела я туда заглянуть и вам показать. Если вам тоже интересно, ставьте, пожалуйста, сердечки, огонечки. Здравствуйте. О, Полина, здравствуйте! Рада вас Здравствуйте. видеть. Спасибо Взаимно, вам, очень рада. да, за то, что вы нашли время. Я знаю, у вас очень плотный график. Давайте, я уже сказала нашим зрителям, что если они хотят подробно посмотреть историю вашего переезда, то мы делали уже об этом эфир. Будет ссылка под видео, можно зайти и посмотреть. Давайте, мы в прошлый раз с вами остановились на том, что вы уже поставили спектакль «Три сестры». Он шел в Париже. Давайте с этого момента и начнем. Что, что изменилось, что произошло, да? Да. Какие передвижения? Как Мы сделали прошли, второй проект. во-первых, эти спектакли, которые «Три сестры», «Театр без слов». Вот, очень интересно, как зрители, кто был в зале. Вот какое вы, как организатор, испытываете ощущение? Были люди, настоящие зрители, и было замечательно. Это были не только друзья и друзья друзей, это были еще зрители, которые просто увидели название, их заинтересовало то, что это спектакль без слов, и они посетили наш спектакль, и было довольно много хороших комментариев, Ого. что нас вновь сподвигло на этот энтузиазм продолжать, несмотря ни на что. Было достаточно много зрителей, то есть я не ожидала, честно говоря, что будет такое количество. Конечно, мы не смогли заполнить зал полностью на 800, по-моему, там 50 мест, но зал, он такой в форме колонны, что совершенно не чувствовал, что где-то там наверху были свободные места. Зал ощущался как полный. Мгм. Было, честно говоря, довольно тяжело в этом театре, потому что театр в данном контексте это не тот театр, к которому мы привыкли, Мгм. куда ты приходишь, и там домашняя, ну не домашняя атмосфера, а рабочая атмосфера, профессиональная, где люди давно насыщают этот театр, и там играются практически одна и та же труппа. Здесь это съемный театр, то есть там чаще всего привозят разные компании, привозят разные спектакли. Нет ничего, нет света, и это выяснилось буквально за 2 дня, и это была катастрофа, потому что вдруг у нас нет света. То есть все, мы не можем играть нормальный спектакль. Было ужасно, потому что мне нужно было отвечать за свет, соответственно, за репетицию, организацию репетиции, за декорации, за все-все-все. И слава богу, наш художник по свету, он работал и работает до сих пор в театре Порт Сен-Мартен, это театр рядом, тоже на Мгм. Гранд-бульваре. Мгм. Он занимает световое оборудование для нашего спектакля. Мы привозим в срочном порядке, как-то устанавливаем. Ну, как-то выкрутились. Первый спектакль, честно говоря, прошел не очень. Я впервые, наверное, поплакала после спектакля, потому что нервы были на высоком градусе. А потом все было хорошо. Было очень много хороших отзывов и приятных слов, и мы решили продолжать. И мы сделали второй проект, который называется «Размышления Дон Жуана» по Мольеру, но он Мгм. немного трансформирован с моим, скажем, взглядом, потому что я
перечитала эту пьесу несколько раз с другой стороны, со стороны Дон Жуана. То есть люди такого типа, как они себя ощущают вообще, почему они так себя ведут, что их туда вытолкнуло, привело и так далее. Это очень интересно, на самом деле, мне кажется, психотип человека, и в нем интересно очень копаться. Вылезает совершенно другое объяснение его поведения, его поступкам. Да. И я думаю, что это не только мужчины, это и женщины такого склада характера. И таким людям живется очень трудно, которые борются сами с собой, сами себя наказывают глубоко и приводят себя к такому финалу, к которому привел Дон Жуан. И им живется очень нелегко, я думаю. То есть мы имеем возможность в этом спектакле заглянуть, ну, если мы себя причисляем не к этому типу, заглянуть, увидеть глазами Дон Жуана спектакль. И, может быть, действительно это имеет смысл для того, чтобы лучше понимать разных людей, которых мы встречаем. Возможно, у кого-то такой партнер, возможно, у кого-то такой ребенок, возможно, у кого-то такой родитель или друг. Действительно, всегда не повредит посмотреть. Нам пишут поддерживающие комментарии о том, что прекрасный спектакль, прекрасная Полина и прекрасные ребята. И желают, чтобы все получилось. Да, спасибо, друзья. Очень важна поддержка ваша. Я вам скажу так. Несмотря на то, что всегда люди творческого склада на публике держат лицо. Да? Мы как бы отвечаем, мы держим удар, мы слышим критику, но внутри мы к себе ужасно самокритичны. И поэтому, если вы сходили на спектакль, увидели Полину, не поленитесь, напишите об этом на ее странице, напишите отзыв, напишите рекомендацию. Во-первых, вы для себя зафиксируете, да, вот вы вышли из спектакля, у вас такое состояние, и вы это зафиксировали, и вы сами можете к этому отзыву вернуться и вернуть себя в это состояние, и это очень много дает для самой труппы, для организатора, для режиссера, для труппы, для артистов. Очень важно для них все ваши слова. Если наш эфир смотрят люди, которые смотрели «Три сестры», те, которые пойдут на спектакль новый, мы скажем, когда все это будет, где можно посмотреть, обязательно напишите отзыв. Это очень важно, все ваши комментарии мы читаем, и Полине я обязательно покажу. Пожалуйста, поддерживайте, потому что... И расскажите друзьям, да, правильно. Юлия пишет нам, расскажите друзьям, пусть зрителей становится больше. Давайте Спасибо, это именно то, что нам необходимо. И поддержка, и комментарии, да, это оказывается очень сильно важно. Я раньше не думала, что сама, выходя от спектакля, я никогда не писала там какой-то комментарий. Я переживала это в себе, мне было здорово, я делилась с друзьями, но никогда не писала. И только сейчас понимаю, как сильно это важно вот той стороне, для продолжения и для активной деятельности, чтобы люди слышали, приходили. Да, это очень важно. Это очень важно, и это еще очень французская черта. Вот я состою в маленьких наших группах местных. У нас Антиб 70 тысяч населения, небольшой городок, да, южный. И у нас очень такие все разделенные. Да. Я знаю, что в Париже тоже по своим районам свои тусовки, по своим кварталам. И у нас тут даже есть вот Антип, а есть Жуан-Ле-Пар, да, хотя это вот одно в другое переходит, даже без видимых административных границ. И там я вижу очень много, то есть какой-то Пьер помог какому-то Мишелю наладить компьютер, и Мишель пишет об этом в местной группе. Я благодарю Пьера за то, что он нашел время, разобрался, значит, с моим стареньким компьютером, теперь я снова могу с него работать. Это настолько по-французски, вот эту благодарность оставить и для себя, и для человека, и это может быть для Пьера действительно важно. Люди настоящие, все у нас, да, ботов нет, потому что очень маленькие группы, просто там даже нет места для ботов. И это так важно, вот если вы возьмете и тоже для спектаклей Полины оставите такие отзывы, это увидят и ваши друзья, это увидят и потенциальные зрители спектаклей, это действительно очень важно. И мне кажется, тут еще такой срабатывает триггер благодарности, да, то есть мы как будто возвращаем это, то есть Полина вложила месяцы, дни, недели, бессонные ночи в этот спектакль,
А мы сходили на все готовое, такие пришли в красивом платье, у нас голова не болит, звук, свет, что, кто там заболел, кто запил. Мы смотрим, результат получаем, мы довольны, и мы Полине возвращаем такую частичку благодарности. Иногда это очень-очень важно, поэтому прошу вас, поддерживайте, пожалуйста, тем более, что театру всегда нелегко. Даже местные театры испытывают трудности. Я вижу, у нас есть 3 театра в Антибе. Один, значит, с полным таким большим государственным финансированием, другой поддерживается государством, но вот изо всех сил бьют ножками, да, просто чтобы выживать. И есть еще сцены, куда такие гастролирующие театры, да, приезжают, небольшие, маленькие, кукольные, не кукольные, разные. И там вообще тяжело. Да. Поэтому поддерживаем обязательно театры просто для того, чтобы они продолжали. Благодарю. Полина, рассказывайте, что, с чего А, для вас начинается? Вот вы появилась, вот давайте нам прям расскажите, как рождается спектакль. Сначала в вашей голове, как формируется труппа, вот прям по этапу, если можно. Родилась идея от ситуации. Вот в плане трех сестер мы сидели с двумя девушками, моими подругами, три девушки. И я говорю, мы прям как три сестры, которые приехали, не понимаем, что здесь делать, хочется куда-то туда, где лучше, выше и сильнее, рваться в никуда. То есть мы не приспособлены здесь, то есть хочется всегда куда-то туда, где кажется, что лучше. Это сюжет трех сестер. Беру, Угу. перечитываю, думаю, это прекрасный ведь все-таки материал для спектакля без слов, но я уже работала довольно много в этом жанре в Москве, и думаю, а почему бы мне не попробовать это сделать своими силами? Я пока ничего не теряю. Давайте, пойдемте. Многие сказали, пойдемте. Собралась некоторая труппа из тех людей, которых я знала, кто-то знал еще кого-то. Мы собрались небольшой кучкой, сделали 15 минут, и все сказали, слушайте, давайте дальше, это надо делать. Мы провели кастинг, я провела кастинг достаточно большой, было очень много кандидатур, что удивительно. И таким образом собралась труппа. Потом начался ковид, после ковида и во время ковида мы все равно продолжали работать. И после ковида мы вот выпустили спектакль на сцене, правда, на севере Парижа, довольно далеко, но сцена очень большая. Тоже удивительный феномен, что театр на 500 с лишним мест, огромная сцена, совершенно не функционирует как театр. Он является площадкой, дает иногда резиденцию таким, как мы, но люди, живущие в этом округе, они совершенно не заинтересованы театром. Поэтому он чаще всего выступает в роли сцены для стендапа и больших концертов музыкальных. Это здорово, но театра как такового там нет. Это довольно... Я рассказываю кратко, но это очень длинный Да, путь да. создания. Как найти художника по костюму. Например, у нас изначально мне дали один контакт девушки, у которой свой бутик. Такие платья очень легкие, приятный материал, все здорово, замечательно. Вот мы сделали эти 3 платья, остальное я подбирала на Marché aux Puces, и это было видно. Видно, что костюмы, нехорошо подобраны, не считая этих 3 платьев. В общем, мы перерабатывали это несколько раз. Потом мы встретились с нашим художником по костюму, который вот последний только спектакль нам помогла, нас одеть так, чтобы мы выглядели профессиональными актерами на сцене. Это тоже был большой вопрос. С композитором мы работали дистанционно, он из Москвы, Угу. тоже авантюра, потому что мы репетируем, я снимаю это на видео, я присылаю ему, он под это пишет музыку, мы это слушаем, пытаемся под это еще раз поставить сцену, а потом через некоторое время понимаем, что, ой, слушайте, нам же надо поменять, здесь ведь совсем нелогично, здесь надо делать по-другому. Переписываем музыку, переписываем всю сцену, тратим деньги на репетиции, на зарплату актерам и выходим в банкротство. Вот, и думаем, как жить дальше.
Жить дальше тяжело без денег. И вот сейчас у нас, например, прекрасное предложение от театра, небольшой театр в Море, театр Эспас Море. Мгм. Увидел нас в интернете, тоже прям событие для нас. Нашел, сказал, давайте 3 месяца вам даем. Даже если хотите больше, давайте больше, но 3 месяца лучше для начала. Каждую неделю по 2 спектакля. У нас 2 спектакля разных. Играть. К счастью, нет предела, все замечательно, но театр не покупает. Театр не покупает спектакли. Он дает площадку бесплатно, то есть это кореализация. Мгм. Он дает площадку, он нам как-то помогает, то есть у нас размещает на своем сайте, но все остальное делаем мы сами. То Да. есть сейчас мне нужно заполнить зал самой, Мгм. заполнить зал, чтобы оплатить актеров. Мгм. Это риск огромный для нас сейчас, для меня. Мгм. То есть я сейчас начинаю заниматься административными делами, рекламой и прочим, вместо того, чтобы сейчас заниматься спектаклем. Там очень много что надо доделать, надо репетировать, у нас нет времени на репетиции. Ну, в общем, здесь я начала заниматься работой, которая не моя специальность и не приносит мне удовольствия, к сожалению, но она необходима. Да, ну такая часть административной работы, она, мне кажется, неизбежна до того, то есть есть какой-то вот уровень, когда мы вынуждены вот этим всем сами заниматься, и только вырвавшись на следующий, у нас появляются деньги, возможности для того, чтобы это кому-то делегировать. Это действительно очень всегда непросто. Я недавно шла, значит, у нас по пляжу. Ну, у нас такая большая набережная со стороны Антибes, со стороны Джерный парк. И вот я иду вечером гуляю, и там, значит, стоит жонглер, тренируется на песке, удобно тренироваться, да, и вот он подбрасывает, значит, эти 3 булавы, и я его сняла и выложила просто такой коротенький рилс о том, что, значит, многодетные матери, иммигранты и предприниматели, да, вот так вот мы тоже так жонглируем булавами. Но мне пришла в комментарии прекрасная женщина и написала следующее. На самом деле, у многодетных матерей, иммигрантов, предпринимателей эти булавы горят и ядовиты, а стоять нужно на бочке, которая катится вниз с горы ночью в темноте, а рядом бегут какие-то звери и толкают под локти и хватают зубами за ноги. Воистину. Вот мне кажется, это очень похоже на работу режиссера, потому что действительно у вас семья и ребенок, то есть он один, но Два. он два. Я успела второго родить. У меня один проект, один Вот, то есть ребенок. вы, Второй да, проект, второй ребенок. Вот. два, господи, боже мой. Сколько старшему, сколько младшему? Старшему 3,5, младший год. Окей. Да, ну то есть вот прям, да, и То бочка есть самый пожарный, катится, да. булавы ядовитые, и звери 3 и 1 года кусают за бока. Насколько, Полина, если я знаю, что очень многие люди, которые будут нас смотреть, они мечтают повторить ваш успех. То есть для них вот ваш путь большой, который пройден, с опытом большим с российскими театрами, с переездом, с поиском, с изучением языка, вот со всем-всем-всем, это для них прям запредельно. Да? К чему, можно ли к этому подготовиться? И если можно, то как? Какое-то пожелание организаторам творческих, вот в широком смысле возьмем, да, не только режиссеров, постановщиков, хореографов, но у кинематографистов, да, похожая задача. То есть как-то можно к этому подготовиться? Такой сложный вопрос, честно говоря. Наверное, можно. Я думала, честно говоря, что я готова. Ну, я готова к тому, что будет сложно, Мгм. будет что-то непредсказуемое. Я думала, что я все смогу. В принципе, я могла, пока параллельно семья не начала забирать много времени, энергии. Мгм. И я не была готова к тому, что в сутках 24 часа. Мне нужно больше и немножко нужно спать. Мгм. То есть если, ну, из-за ребенка я не спала ночами, сейчас начинаю немного спать, это было тяжело. Я физически достаточно выносливая, и я думала, что я смогу. И вдруг я поняла, что, по-моему, кажется, я все. По-моему, это вот мой финал. Я больше не могу, мне надо поспать. И нужна команда.
Вот, мне кажется, самое главное в этом пути, это должны быть люди рядом, которые в тебя верят. Конечно, уверенность в самой себе это самое важное, но люди, которые тебя просто скажут одну фразу: у тебя классно получается, иди дальше, даже не сомневайся. Вот один раз тебе скажут такую фразу, и ты опять берешь все эти тюки на себя и прекрасненько дальше тащишь. Не, возможно. Да, насколько супруг помогает? Я правильно понимаю, что так как у вас заработок очень сильно зависит, ну, то есть такой подготовительный период очень длинный, да, когда наоборот ты еще вкладываешь свои деньги. И потом, чего мы желаем Полине в случае успеха продажи билетов всех и вот аншлага на спектакле, идет возврат. Пока этого чуда возврата в том количестве не случилось, но случился очень хороший момент ноль, когда мы вышли в ноль. Да. Когда те затраты, которые мы сделали, что касается вот зимы в театр Дюжемнас, то, что мы затратили, нам полностью вернулось, и случился вот ноль, то есть не случилось большого убытка. Заработать, пока я зарабатываю комментариями людей, которые пишут: классно, давайте дальше. Это вот сейчас мой заработок, наверное. Себе зарплату вообще не получается закладывать. Нет, Не это получается. даже не очень легально, скажем так, потому что я работаю, и я неоплачиваемая. Но таким образом мы можем экономить на расходах. Муж мне вначале помог, он являлся меценатом наших спектаклей. В начале, вот тогда несколько лет, некий бюджет дал для того, чтобы мы сделали спектакль. На данный момент нету никакого бюджета. Мы открыли, кстати, сбор средств. Люди, которые хотели бы нам помочь, они делают донат. И вот до 10 октября у нас этот срок, нам надо собрать небольшую сумму. Если она не собирается, то все отправляется обратно, все обратно. Но мы рассчитали бюджет профессиональным бухгалтером. По идее, если мы заполняем зал, каждый спектакль минимум на 60-70 мест, мы в нуле. Если больше, то есть, соответственно, мы зарабатываем. Ссылку мы обязательно дадим на то, где можно сделать донат. Друзья мои, вот мои эфиры смотрят от 1000 до 2000 человек. Ну, все просмотры, да, я смотрю, вот в Инстаграме остается, в Ютубе выкладываем, в Ютубе удобнее смотреть, там можно ставить на паузу, там можно, и там будет там коды. И если каждый из вас вот просто по 5 евро отправит, каждый из вас, кто готов, кто разделяет, это будет огромная помощь Полине. Давайте попробуем помочь просто для того, чтобы Полина продолжала эту работу, а не вынуждена вышла куда-то в найм, потому что уже семья больше не терпит такого разгильдяйства и чего-то там еще, да. Когда мама вся в работе, а отклика нет. Давайте поможем, потому что действительно не все могут доехать до спектакля. Не все могут доехать в театр, это не всегда удобно. Вы можете быть в другом месте, но просто перевести для того, чтобы спектакль был, для того, чтобы помочь ребятам, я думаю, что это прям хорошо. Если у вас есть такая возможность, пожалуйста, переведите. Реквизиты будут под записью эфира в Ютубе. В Инстаграме, к сожалению, нельзя сделать ссылку кликабельно. Вы можете тогда пройти в аккаунт Полины и там найти подробности. Либо, если вы смотрите записи в Ютубе, там будет ссылка. Будет. Да. Спасибо. Что теперь у нас? Если вы... Хорошо, вы собираете, ребят, давайте поможем, соберем все вместе, не такая большая сумма, просто по 5 евро кинем вместо чашки кофе, и будет театру огромная поддержка, огромная помощь, а потом нам кто-нибудь поможет, когда, не дай бог, нам это пригодится. А лучше пусть не пригодится, пусть мы с вами будем самостоятельны. Так, сейчас какая вообще стадия и что было, что с актерами? Насколько легко найти актеров? Насколько они стабильны? Насколько они выполняют обязательства? Потому что режиссер вкладывает свой ресурс, актер получает деньги по часовой оплату, правильно?
Да, ну, раньше мы всегда платили за репетиции, всегда платили за спектакли. Сейчас за спектакли мы тоже платим, но бюджет на таком уровне, что мы Мгм. сделали некоторые совещания с ребятами. Я сказала: ребят, репетиции, к сожалению, скорее всего, оплатить не смогу. Мгм. Пойдем? Мне сказали: пойдем. Мгм. И большая им благодарность, низкий поклон, потому что это, ну, не каждый здесь, тем более французский актер, даже если он русский, не каждый на это пойдет. Потому что это действительно, это же работа, он должен получать за час, и прекрасно все понимаю. Да. Но у нас, к счастью, отличная команда, это прям большая семья, где Мгм. люди понимают ситуацию, и они знают, как бы, куда они идут. Да. Мы уже как бы сходили, я имею в виду, что мы уже выпустили спектакль, они знают, что это такое. Мы уже туда сходили, в этот огонь, в воду. Теперь вот медные трубы. Пойдем за медными трубами? Пойдем. Может быть, вот за медными трубами случится уже солнышко и речка и все дела. Но опять же, Э, актеру мы понимаем, да, что с одной стороны творческая профессия, она такая разноплановая, да. То есть с одной стороны понятно, что каждый труд должен быть оплачен. Жизнь во Франции действительно очень дорогая, и актеры не самые богатые тут люди, и понятно, что для них это чувствительно. Но с другой стороны, не играющий актер не проявляет себя и не может на следующий уровень выйти, да, то есть если он не попадает в спектакли, ну, не идет на ваши условия, то ему потом, где ему себя показывать, да, то есть вы предоставляете место для проявления себя, поэтому я прекрасно понимаю, какая может быть мотивация у ребят действительно работать с вами, быть в вашей команде, идти на уступки, такую волонтерскую подключать тоже работу, подготовки к спектаклю для того, чтобы потом быть звездой этого спектакля. Они у нас все звезды. Каждый. Хорошо. Каждый звезда. Насколько что-то было такое, вот иногда так кажется, что вот я сделала это один раз, да? Я сделал два, там, три представления, все, я все понял. Мгм. Но жизнь любит преподносить нам каждый раз какие-то сюрпризы. Что было такое, вот, о чем зритель совершенно не может догадываться? Ну, вот, вы рассказали уже этот случай со светом. Это, конечно, да, в темноте невозможно ставить спектакль. Какие Нет. такие... Ну вот в первый раз, когда мы выпускались, это было еще такое послековидное время, вот горячее совсем, и у нас должен был быть первый спектакль. И одна наша актриса за день заболевает ковидом, соответственно, она не Да. приходит, и за нее выхожу я. Но я не успеваю доставить вот этот свет, музыку, декорации, потому что это был первый спектакль, мы еще понятия не имеем, где что должно стоять. Ну, тоже пожар. Но я так понимаю, у меня все время так. У меня, и если что-то происходит большое, то Мгм. и проблемы большие. Вот. И я их преодолеваю. Слава богу, это, чаще всего это получается. Ну вот мы преодолели, я как-то вышла, и как-то все сложилось более-менее. Мгм. Все сложилось. Нехороший сюрприз для меня, по крайней мере, нехороший сюрприз был после вот спектакля в театр Дюжемнас. Большой театр, все здорово, много очень хороших комментариев. И после этого спектакля последнего у меня прям случилась какая-то дыра внутри, пустота, Мгм. полная апатия ко всему, потому что много хороших слов, ну, вокруг так много любви, а в аптеку сходить некому. Это вот примерно про это. Про то, что все вроде здорово, а дальше-то что? Ребят, ну а дальше что? Куда? Я в этот театр, в тот театр, здесь звоню, туда звоню. Мне говорят, замечательно, ну, мы вам там позвоним или просто не отвечает. Чтобы просто найти рандеву к директору театра, надо найти его знакомых друзей, попить с ним кофе, попить с ним вина, попереписываться еще где-то полгода. Может быть, он тебе как-то сведет там с кем-то. Мгм. А когда ты вот с этими детьми, как бы Да, попить кофе где-то там в да, Париже, да. Это, вот. ну, это такая французская реальность, действительно очень важны личные встречи, и личные встречи ничто не заменит. И очень многие люди, я вижу, что даже наши как бы, коллеги русскоязычные, которые живут во Франции давно, у меня бывает такое, когда я приглашаю человека на эфир,
А он так говорит: слушай, что-то не тренер, ну как-то интересно, но времени как-то нет, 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 нет. И говорит: а давай лучше кофе, а давай лучше кофе, а давай лучше туда. И потом на кофе выясняется, что он говорит: слушай, я не мог тебе ответить, да или нет, пока я с тобой не пообщаюсь лично. Я пообщался, я вижу, да, ты прям норм, от тебя не надо ждать там какого-то подвоха на эфире. Да, я готова прийти. И это очень очень важно, и если, друзья, кто-то нас смотрит, кто еще только переезжает во Францию, или делает тут первые шаги, или думает про переезд, обязательно себе мотайте на ус. Это требует очень много энергии. Вот как у меня, да? Я писатель. Писатели работают обособленно. Я сижу дома, работаю, как бы с другими писателями не общаюсь. Но нужно какое-то комьюнити, нужна какая-то тусовка. Я ищу ассоциации, я вижу, где писатели, обязательно подхожу. Иногда у нас в Жан-Лепа рядом с книжным магазином такой вставляется стол, садится писатель, его издатель туда сажает, да, как я теперь знаю уже, потому что я знакома с этим писателем. Он сидит, значит, книжки продает, подписывает, можно с ним поговорить. И вот так вот я зацепилась языком там с парой писателей, мы познакомились, они тут живут. Они мне рассказали про выставку в Монако, которая была в эти выходные. Я поехала, там, значит, вот так рядочками сидят, прям французские авторы, действительно можно поговорить. Многие из них говорят на английском языке. И это действительно совсем другого уровня общения, когда ты лично. Но, когда я им предлагаю, что вот как-то предлагаю поддерживать отношения, они говорят: да-да-да, но давай выпьем кофе на следующей неделе. То есть это такой процесс, когда мне оказалось, мы уже соцсетями обменяем, мы уже все, можем как-то онлайн дальше, да? Нет, нет, давайте на личные встречи. Ну, Да. окей. А говорит: приезжайте к нам в Грац, у нас будет прекрасное мероприятие, там, ну вот там мы поговорим. Я говорю: да. Ладно. Но это такая реальность, друзья, это такая реальность, и это дает нам, находящимся во Франции, свои преференции, да, то есть они видят вас, они видят, вы действительно в Париже, не откуда-то вы им звоните, пишете, а вы действительно в Париже. Ну, конечно, с двумя кружками я не представляю. Няня есть или ясли, или что-то. Сейчас первая неделя адаптации у младшей дочери. И сердце болит у меня, потому что вот это вот вцепляющееся ручками в плечо «мама, не уходи». Ну, естественно, она не говорит, она просто начинает плакать. И нам надо родителям просто сказать «пока», все, Да. уходишь. Ну, то есть я предупреждаю заранее, естественно, но все равно она плачет, я стою около двери, слушаю, как сильно она плачет, и если понимаю, что плачет она, ну, не очень сильно, я сажусь в машину, еду домой и дорабатываю. Если сильно плачет, то просто стою и мучаюсь. Вот. Это. И у папы такого нету момента. Мгм. То есть они закинули в садик там или в школу, и все, дальше Да, поехали. Мне трудновато, конечно, с этим моментом. это правда трудно, но с другой стороны, это такой период непростой, но обязательно все получится, и в итоге это очень хорошо и для социализации, и для всего, и для вашей работы, и у ребенка будет много друзей, но вот этот момент сепарации, конечно, тем более в годик, это прям сложно. Я считаю, что это немного рано. Ну, 1,5 года, наверное, лучше. Мгм. Год это рановато. Тем более каждый день по 6 часов это много. У меня сейчас, к сожалению, выбора нет. Мгм. Я все себя уговариваю, что спектакли сейчас начнутся, и тогда я смогу пораньше забирать ребенка. Мгм. Мгм. Вот. Ну, Отговорка такая. ну что ж, да, так бывает. Иногда действительно мы очень рано. А с другой стороны, я вспоминаю себя. Я родилась в 1977 году в Уфе. У мамы был декретный отпуск что-то 3 месяца, я не понимаю, я не знаю, да, ситуацию, то ли это была действительно какая-то такая, у всех в это время был такой закон, то ли потому что мама работала преподавателем в техникуме, и работала она на машиностроительном заводе, в общем, она была ужасно занята, и она просто не могла дольше. И меня очень рано отдали, сначала там что-то к бабушке закинули, потом очень рано в ясли. И, ну, как бы, ну, от этого я не перестала любить свою маму, или у нас когда не потерялась связь, да, у нас прекрасная связь, мама в какие-то годы наверстала это все время. Всегда я знала, что мама меня любит, поэтому я думаю, что наши дети тоже, особенно если ребенок здоров, он может это пережить, и мы можем это пережить. И как-то потом, да, потом наверстать. А что получается то есть насколько вообще, как вообще устроена продажа билетов?
На данный момент театр продает билет, но мы ведем переговоры, чтобы они были тоже на платформах Билет Редюк и прочие платформы, Мгм. которые театральные. Люди Мгм. заходят чаще всего туда и ищут спектакли на Да, сегодня. да, да. Но он берет процент. Мгм. Вот такие платформы, они берут проценты с билетов. И, Да. соответственно, директор театра, с которым мы делим 50 на 50 Мгм. билеты, он не хочет их туда Да. выставлять, потому что он потеряет какой-то небольшой процент. А Мгм. для нас это очень важно, потому что там больше публики. Вот идут переговоры. Да. Сегодня и завтра должно решиться. Важный Ага. момент. Да, я пожелаю, чтобы появилось как можно больше на платформе. Друзья мои, если вы в Париже, и если у вас есть друзья не русскоговорящие, да, давайте еще раз обратим внимание, что спектакли без слов. Его может смотреть человек, разговаривающий на любом языке, потому что спектакль танцевальный. Может, я неправильно его называю? Полин, дайте подробности, чтобы можно было понятно. Потому что в смешанных парах часто возникает эта проблема. Да? Люди вместе хотят культурную программу, но у нее не хватает французского, или вот так вот, французский больше неохота его слушать. Да? А у него не хватает другого языка, да, и вот они так вот, ну, всегда это какой-то супер компромисс, да, ну ладно, я Да. схожу с тобой, потому что тебе это важно. А как раз ваш спектакль позволяет выйти из этой ситуации. Абсолютно верно. И чаще всего к нам приходят как раз смешанные пары, и даже спектакль является объектом обсуждения в паре. То есть они посмотрели спектакль, и им есть о чем поговорить об общем, Да, о культурном вообще да, событии. Это все-таки тоже и Чехов, и Мольер, это два классика такой величины. Там есть что обсудить. да. И спектакли достаточно доступны в плане восприятия. Там в «Трех сестрах» даже оно более понятно по сюжету, по событиям, по тому, что заложено автором внутри, и то, что мы там постарались откопать. Э, Это очень хороший момент для обсуждений как раз вот Мгм. иностранными э, зрителями. Да, у Друзья, нас много иностранных смешанных пар приходит. вот, если вы как раз собираетесь на свидание, это прекрасное свидание. Во-первых, есть о чем, ну, то есть это такое яркое, запоминающееся событие в паре, да, да, если это у вас первое свидание, если у вас это какое-то свидание, если вы вообще 30 лет в браке живете, и вам просто хочется какого-то, что-то новенькое, какое-то новое совместное счастливое воспоминание, вы сходите на спектакль, вы будете его обсуждать, и в чем ведь магия театра, особенно хорошего театра, да, в том, что когда ты идешь в хороший театр или, например, в авторское какое-то хорошее кино, ты получаешь удовольствие не только вот эти 2 часа, да, сколько ты там находишься, ты потом получаешь такую пищу для размышления. У тебя это все варится, варится. Ты захочешь перечитать книгу, да, или подготовка к театру, ты перечитаешь книгу. Ты захочешь с кем-то это обсудить, ты сравнишь с теми постановками, которые ты видел раньше. То есть это действительно такое обогащение своей культурной жизни. А если вы наоборот, как я, да, с очень слабым уровнем французского языка, и на французском языке я посмотрела недавно голливудский фильм, он был на французском языке с французскими сюжетами, а я почему-то думала, что он будет на английском языке, ну, на оригинале, я думала, что он будет на языке оригинала, ну, неважно, про супергероев. Ну, я поняла, это сюжет незамысловатый, да, я все поняла, но настолько это вот, ну, понятно, что на русском языке мне тут очень редко что-то показывают, но настолько я действительно подумала, что, а может вообще лучше без языка, вот вообще лучше без слов, и тогда я бы просто получила свое удовольствие, не пытаясь вот это, вот, как бы не акцентируя, не пытаясь вот эти субтитры прочитывать как-то быстро, не пытаясь все-таки понять, да, а что он сказал. Напрягаться всё время. Да, просто отдохнуть. Мне кажется, что вот в таком театре, на таком представлении могут все отдохнуть, даже люди с разными языками, если Я не... думаю, да, отдохнуть, но тоже не совсем отдохнуть, потому что там есть над чем подумать, но подумать через себя. То есть не потому, что ты слово не успел прочитать, и ты потерял смысл, а то, как ты считал то, что ты увидел на сцене.
И вот это тоже интересно между двумя людьми для обсуждения, что есть один человек, одни глаза, есть другие глаза. Они видят одно событие, которое происходит на сцене, но расшифровывают его совершенно по-разному. Поэтому движение, я бы не сказала, что наш спектакль там танцевальный в плане, это не балет, это Мгм. не современный танец, как вот он сейчас существует. Это Мгм. больше движение тела, которое может выразить слово, выразить фразу, выразить смысл диалога двух людей. Мгм. Но это символически, там достаточно много символики. Оно поза может восприниматься, считываться людьми по-разному. Мгм. Но визуально мы все равно понимаем, там человек злой, человек Да. добрый. Но он может быть злой, а внутри добрый. И как я это поняла, как я это чувствую, за счет чего? Мгм. За счет его одного взгляда куда-то. Мгм. Или как он встал, как он идет. Мгм. Меня всегда это завораживало в людях, вообще, в принципе, в жизни, когда я еду в метро, смотрю на людей, и вообще, в принципе, смотришь на людей. Это интересно. В плохом ищи хорошего. И Мгм. наоборот. Это интересный синтез. Да. Да, так что можно, независимо от языка, можно самому сходить, можно подарить кому-то билет, доставить удовольствие, тем более, насколько я вижу, опять, меня всегда поправляют, я выборка не статистически недостоверна, она действительно статистически недостоверна, потому что я живу в дорогом городе, в хорошем районе, и я общаюсь только с людьми, которые владеют английским языком, то есть, ну, языком. То есть у нас сразу вот и образовательный ценз, и он тут, в моем регионе, очень связан с уровнем дохода, да, уровень образования. Владение английским языком уже означает хороший уровень образования. А проживание тут означает, что человек может это посчитать. Ну, в общем, да, действительно, выборка не статистически недостоверная, но окружающие меня французы любят театр. Они любят театр, они любят книжные магазины, и они тебя тоже по-другому воспринимают, если ты можешь с ними эти темы обсудить. Мгм. То есть ты ездила на книжную выставку в Монако, и они так, ого, а ты видела там вот этого писателя, да? А ты говоришь, да, я видела. Я вообще ему руку жала, и у меня есть его Facebook теперь. И это настолько тоже, когда мы, понятно, что никогда эти люди не будут моими близкими друзьями. У нас слишком разный бэкграунд, у нас, ну, и необходимости такой нет, но просто понимать, что я не какая-то вот дикая зверушка, которая живет 2 года с половиной во Франции, а язык так и не выучила для того, чтобы на нем нормально разговаривать. А что я тоже, у меня есть, я не умственно отсталый человек, да, я могу вот там пообщаться, я интересуюсь театром, я интересуюсь книгами, я интересуюсь выставками. Это действительно очень важно. Вот даже если вы работаете во Франции, у вас в коллективе, да, есть какое-то общение, но когда вы расскажете, что вы сходили на спектакль по Мольеру, даже если вам ничего, ну, как бы в ответ много слов не увидите, вы поймите, что вы в голову своим коллегам заложили вот эту семечку, еще такую полезную, лестную для вас информацию. Я бы сказала, я, как всегда, все в практическую плоскость. Полин, извините меня, что я вот так вот, знаете, от искусства сразу так раз приземленно, да, как на коллег воздействовать. Но я многим людям помогаю во Франции адаптироваться, искать работу, и это действительно очень важно. Вот так вот на кончиках полупальцев, даже если на интервью, на собеседовании человек скажет, ему скажет, а чем вы интересуетесь? А он скажет, а я хожу в театр, вот был в театре, смотрел Мольера. И, ну, понимаете, у HeadHunter будет совсем другое ощущение от вас, чем вы скажете, ну, так вот, лежу, Netflix, чего-то там щелкаю, да. Поэтому вот это тоже учитывайте. Вы тоже набираете социальные баллы всегда, Мгм. когда вы находитесь. И, кстати, даже для Полины, например, все ваши отзывы очень важны, потому что тоже у нее такой период набирания вот этих социальных баллов сейчас во Франции. И чем больше зрителей, чье сердце это затронуло, да, Полина захочет, я надеюсь, да, у нас был об этом эфир, о финансировании, о грантах, на какой-то грант претендовать, потому что все искусство в Европе такое большое, оно все равно на грантах, на меценатах, на спонсорах подстроено. Это невозможно просто на плечи зрителя переложить. Да. Для нее тоже очень важно. Если как-то принесите отзывы. Это на самом деле первое, простите Да, меня, да, да, все, все. это просто
на самом деле сейчас это первое и самое главное для тех же самых директоров театров. Это принесите нам, мы хотим видеть, что люди говорят. Их даже не совсем сейчас интересует журналистское, ну, то есть это, конечно, остается этот сектор, но журналистика сейчас больше заменяется блогерами, которые могут рассказать об этом на своих страницах, и комментарии зрителей. Да. Чаще всего в проекте там есть отдельный, ну, на сайтах есть отдельный, не сектор, как его назвать, отдел, где все комментарии собраны. Да, отзывы. Отзывы, да, и их просят чаще всего директора театра. Так что да, обязательно помогаем Полине в этом, потому что репутация, институт репутации вообще очень важен в Европе в целом и во Франции в частности. Это действительно очень помогает. Вот как Полина говорит, личное знакомство, личные связи, личный кофе. Человек лично сходил на это. Вы знаете, даже можно, знаете, как иногда можно так сильно помочь человеку, даже не понимая этого. Вот вы можете, я рассказываю случай, наверное, уже все устали. У меня был в работе человек-финансист из Питера, который искал работу во Франции. У него французский язык, у него все, но у него было ощущение, он говорит, я пойду работать поваром, наверное, потому что, ну, кто меня финансистом возьмет? Ну, слушай, ну, разные системы совсем нет. И мы сделали с ним план, как всегда у нас в первом пункте мы идем в местные группы, ищем коллег, которые работают в этом секторе, и с ними разговариваем, мы знаем ситуацию, и потом, если сложился матч, да, все хорошо, человек может в теплую занести резюме, да, в нужное время, в нужное место, и это гораздо лучше, чем на какой-то имейл там инфобанк.ру отправлять свое резюме. Это совсем другое дело. И у нас так получилось, что настолько, видимо, человек светлый, что он пошел там в первую попавшуюся группу какая-то, типа русскоязычная Франция или русский Париж, написал там, и к нему пришла в личку женщина, которая сразу познакомила его с очень высоким человеком очень высокого ранга в Банке Франции, в Центробанке. Ну, мы в России называем Центробанк, а во Франции это называется Банк Франции. И вот на расстоянии просто одного рукопожатия оказалось вот это собеседование. То же самое вы. Вы можете написать на своей страничке какой-то отзыв, и человек, который вас знает, вдруг может оказаться для Полины важным, да, человек француз, который вас знает. Или вы можете пригласить своего французского друга, и он потом в нужном месте это расскажет, и это действительно театру очень поможет. Поэтому давайте вот эти связи создавать и для себя, и помогать другим создавать, и обязательно отзывы оставляйте. Полин, у нас осталось немного времени, давайте скажем, где, когда, сколько стоит, куда идти именно на спектакль. Где? Это театр Эспас Море, в районе Море находится. Небольшой театр, там всего 120 мест. Небольшой театр. Когда? Это октябрь, ноябрь, декабрь, каждый понедельник и пятницу. Но они меняются, где-то Дон Жуан, где-то Три сестры. Надо смотреть на сайте. И 2 пятниц нету. Где можно найти билеты? Пока на сайте театра. Я надеюсь, что сегодня-завтра будут ссылки на билет Редюк и остальные платформы, но там билеты будут стоить по-моему, на 1,5 или на 2 евро дороже, потому что этот процент забирает эта платформа. На сайте театра билеты дешевле. Там будут скидки. Есть от 19, по-моему, евро билеты до 39, если я не ошибаюсь, до 39 евро, в зависимости от места. Вот. Будут скидки чуть, я думаю, попозже. Я не знаю, я за это не совсем отвечаю. Это театр, который занимается билетами, но, естественно, с нашими комментариями. Ну, вот сейчас этот процесс как раз строится по поводу билетов. Да, друзья, у вас набирается группа. Мне кажется, алгоритм такой. Мы дадим под записью эфира в Ютубе ссылки. Как я уже говорила, в Инстаграме невозможно кликабельные ссылки поставить. Они просто будут такими длинными абракадабрами, с которыми ничего не сделаешь. Я предлагаю так. Во-первых, подпишитесь на Полину, потому что она делает анонсы. И в сторис, и в постах, везде. Подпишитесь на Полину, не пропустите. Во-вторых, вы, когда уже будет анонс, мне кажется, что если у вас группа 5 человек, 10 человек, больше, с коллегами идете, с друзьями идете, к вам семья приехала в гости,
то вы можете Полине написать и попросить скидку, да, то есть от нескольких человек. Опять всегда не забываем, что для того, чтобы вот этот билет за 20 евро был у вас, работает группа большая. Да, сколько человек всего занято в проекте? О, очень много. Я сейчас не могу точное количество назвать, но у нас 10 актеров, в Угу. «Трех сестрах», в «Дон Жуане» меньше. У нас художник, сценограф наш любимый, композитор, художник по костюмам, художник по свету, я и администратор. Ну, Угу. администратор, да, можно так сказать. Ну, то есть Да, много, около 20 с лишним человек. да, 20 с лишним человек работает над созданием этого спектакля, поэтому обязательно давайте сходим. Я считаю, что надо сходить прямо на 2 спектакля. Если вы живете в Париже, если вы живете рядом, вы можете съездить в район Море, он вообще легендарный, да, многие классики о нем писали. Это действительно как-то очень символично и знаково даже сходить там в театр. И сходите, напишите отзыв, помогите, во-первых, Полине собрать сейчас денег на подготовку, купите билет, сходите в театр, напишите отзыв и действительно такой сделайте подарок нашей гости за то, что она не бросает это дело, несмотря на Мы маленькую... ползем в эту сторону. Полина, Да, и обязательно, обязательно. Друзья мои, любой перепост. Вот нет у вас сил идти в театр, нет у вас сил там переводить, нет у вас этих лишних 5 евро. Да? Не надо, от детей своих не отрывайте, если у вас совсем тяжелая ситуация. И сделайте перепост. Просто сделайте перепост, просто расскажите об этом тому, кто вас читает. Во-первых, репутация ваша хорошая будет, что вы театром интересуетесь, да, не какой-то вы перепост там сделали, непонятный. А во-вторых, действительно сделаете доброе дело, а кто-то сидит в Париже и думает, я так люблю театр, но не понимаю ничего на французском языке, а русскоязычных мало представлений, а английский у меня тоже какой-то слабенький, или не хочу на нем смотреть. Ну вот, а он сидит и мучается, а мы ему поможем найти спектакль, который все могут посмотреть. И давайте друг другу помогать. Полина, я благодарю спасибо вам. вас. Дадим все ссылки. Я хочу, чтобы набрался полный зал. Он небольшой, 120 мест. Это Да. небольшой зал. Пусть он полный наберется, пусть у вас наконец пойдет плюс финансовый, для того, чтобы вам было легче, для того, чтобы у вас появились деньги на няню, чтобы годовалую дочку не приходилось оставлять там ревущую, а чтобы было как-то Боль моя. немножко. Да, давайте поможем. И тогда, друзья, если вы хотите какой-то другой эфир с Полиной, какие-то вопросы у вас, вы профессиональный актер, вы профессиональный режиссер, вы как-то работаете с искусством, вы журналист, связан с искусством, пишите в комментариях любые пожелания по новым эфирам, по темам новых эфиров с Полиной, и мы обязательно, как только у Полины будет время, уже теперь после спектаклей, пригласим Полину и сделаем эфир О по том, вашим пожеланиям. как все классно прошло. Да, да, обязательно, обязательно. Мы все прям ставлю все в расписание, как все классно. Значит, так будет. Большое вам спасибо, огромная благодарность. И спасибо, что даете такую вообще возможность рассказать, поделиться. И я думаю, что действительно, может быть, кому-то это надо. Мне это надо точно. Я была безмерно счастлива с вами пообщаться. Это было здорово. Мне нравится. Спасибо. Полин, Буду ждать. спасибо. Ждем ваших спектаклей, отзывов. Да, друзья, всем Спасибо. хорошего дня.